Меня зовут Камелия Костричкина, мне 7 лет. Я расскажу стихотворение «Соловей» Сергея Вацинского. Предвечерними лучами у зеркального ручья над малютками цветами льется песня соловья. Льется трелью серебристой и раскатами звучит над фиалкою душистой, над листочками ракит. Ей природа отвечает ароматами дыша. В мире звуков утопает и уносится душа, и гармонию и чудность забытьем весь полон я. Меж листвою изумрудной льется песня соловья.